История симуляционного центра началась в Ковровском медицинском колледже в 2013 году. Именно тогда здесь оборудовали и открыли единственный в области акушерский кабинет. А на днях в медколледже открыли еще несколько кабинетов симуляционного центра. Этот центр предназначен для отработки профессиональных компетенций нашими студентами, чтобы они стали достойными представителями профессии, влились сразу бы в практическое здравоохранение. Почетная миссия разрезать красную ленточку была предоставлена председателю городского координационного совета по здравоохранению Рудольфу Кудрявцеву. Я всегда отзываюсь очень высоко и высоко отзываюсь о выпускниках Ковровского медучилища, потому что видел их и вижу их в практической работе. Я очень благодарен педагогическому составу, который готовит такие кадры. И считаю, что и далее мы будем совершенствоваться, и поэтому я разрезаю эту ленту с огромным удовольствием. Теперь симуляционный центр превратился в своеобразную мини-клинику, где есть кабинет педиатрии, детских болезней и ухода за ребенком, кабинет медицинских технологий по уходу за больным человеком, кабинет терапии. Особая гордость – кабинет здорового ребенка. Здесь имитация детской кроватки, кювеза, средства по уходу за ребенком. Студенты учатся ухаживать за новорожденными. Это уход за пуповиной, за вообще утренний туалет новорожденного, уход за ним в домашних условиях, как мы можем помочь маме, рассказать ей, как ухаживать за ребеночком, так как она этого не знает, то есть ее надо этому научить. А затем, естественно, тоже пеленание ребенка новорожденного. И потом они уже идут на базы практики нашего города, где уже свои умения и знания применяют на практике. Обучение доклиническим дисциплинам по детству, акушерству, хирургии, терапии в симуляционном центре проходят студенты всех курсов. Пациентами служат так называемые фантомы, на которых будущие медсестры-фельдшеры учатся ставить уколы, катетеры, вводить зонд, измерять артериальное давление, обрабатывать раны, принимать роды и участвовать в реанимационных мероприятиях, приобретая тем самым навыки, без которых в будущем им не обойтись на своем рабочем месте. Все фантомы в центре интерактивны. Это помогает будущим медикам не только в теории, но и на практике отрабатывать навыки до автоматизма. На этом в медколледже не остановились. На очереди еще один кабинет симуляционного центра. Сейчас происходит ремонт в хирургическом кабинете, закупается на стадии 44-го закона федерального, закупается оборудование, и думаю, что в конце марта мы хирургический кабинет полностью оснащенный тоже запустим. Впереди и установка видеооборудования. Это следующий этап, когда студент оставляет 1 на 1 с фантомом больным, и он проводит с ним все необходимые манипуляции. Преподаватель же онлайн наблюдает за студентом и оценивает его действия. Ну а в торжественный день открытия симуляционного центра в колледже прошла научно-практическая конференция по хирургии. Студенты прочитали доклады, затем перешли к практической части и викторине. Уже в следующем году подобную конференцию медколледж планирует вывести на межрегиональный уровень. Светлана Шевстих, Алексей Гаврилов. Новости. Наш регион 33.